Ну, за последние несколько суток ситуация остается такой же напряженной. По промзоне противник постоянно проводит обстрелы. То есть из тяжелого вооружения, запрещенного вооружения. Ну, как видим, наверное, это следствие последнего гум-конвоя, который заехал со стороны Российской Федерации. Паломет Максим – это, в принципе, самый старый боец в нашем батальоне. 43 -го года. Что можно сказать? Пули 7,62 калибр. Что? По инструкции, короче, стреляю в основном, короче, ЛПС, легкий патрон стальной. Прицельная планка 2,700, ну, можно и на три кинуть, в принципе, на весику. Что такое еще? Один минус, это водяное охлаждение. Надо короб два и воду меня. А так, в принципе... Уже... Грязь, болото, короче, не боится этого. Основная функция какая? Высекать ворона. От позиций. Он эту функцию выполняет. Буся. Ага. Ну давай. Звериные сходки, сходки. Смотри в кадре, Буся. Какой позывной? У нее? Да. Буся.